Так, окончен окрас стали на Nissan Patrol. Здесь у нас стальной бампер. Он у нас был полностью переварен. Ребята, которые варили бампер, делали его под кривую машину. Мы выровняли раму и выровняли кузов. В связи с этим пришлось переваривать бампер под ровный кузов с рамой. Ну, в принципе, тут проблем никаких нет. Дальше мы его, кстати, отшпаклевали. То есть получили ровные все элементы, чтобы здесь все было четко, гладко. И покрас, опять же, аллигатором, это полиуретановая краска, она не позволит поднимать ржавчины. До этого момента все подготовили. Прокрасили грунтом, краской. Грунт обязательно брали эпоксидный, чтобы прям все было четко. Вот. Пороги тоже отпесочили, тоже отремонтировали и тоже покрасили. То есть получилось, в принципе, достаточно качественно. Эта краска засыхает моментально. Поэтому завтра можно будет все это дело ставить на автомобиль, не боясь, что сдерется. Вот Раптор сохнет 2 недели, что характерно.